Всем привет, это Prius 2010 года. Короче, приехал ко мне клиент и говорит: помоги, пожалуйста, решить проблему. Какая-то ерунда, когда свет включаю, тухнет, короче, экран, вернее, этот спидометр, что вообще ничего не видно, особенно ночью, какая скорость, ничего. Уже, говорит, неделю езжу, что за ерунда. Короче, легко решается эта проблема. Вот тут вот регулировочка подсветки одометра, ее надо просто включить. Видите, все загорелось. То есть сейчас свет включен, выключен, но все работает. Вот я взял, выключил. Можно как бы регулировать, как бы, чтобы тебе тут не очень ярко было. Можно включить, как бы, чтобы оно как бы полноценно было. Короче, вот так вот решилась эта проблема. Легко, как говорится, он, в принципе, обрадовался. Может быть, кому-то поможет это решить такую же проблему. Всем пока.